Здравствуйте, дорогие ребята! Сегодня мы с вами будем рисовать осеннее дерево. Для этого нам понадобится гуашь красного, желтого, коричневого цвета, ватные палочки, кисть и большой лист ватмана. С помощью большой кисти и желтой краски я на ладошку наношу одновременно ровным слоем гуашь желтого цвета, как листики, на деревьях осенних. Желтого, ровно-ровно. Примакиванием, с помощью примакивания вот такой след оставляет красивый краска. Следующее дерево мы можем нарисовать разного цвета, желтого и красного, потому что листики тоже на деревьях разного цвета, и красные, и желтые. Примакиванием. Смотрите, какой след интересный оставляет краска. Как у нас здорово получается. А сейчас мы нарисуем красное дерево. Листики с красным. Красные листики. Вот таким образом у нас получилось 3 дерева цветных. А теперь мы будем рисовать с помощью гуаши коричневого цвета и ватных палочек. Мы будем рисовать ствол и ветки коричневого цвета. С помощью ватной палочки и желтой гуаши давайте нарисуем листики. Листики висели на дереве желтого цвета. Вот такие листики. А ветер подул, и наши листики полетели. Примакиваем гуашь желтого цвета. И аккуратно на дереве листики висели. Листики начали падать. Листопад, листья разные летят. Вот и красные листочки полетели. Желтые листочки летели, а теперь с красного дерева полетели красные листья. И на землю тихо так ложатся. А мы в осенний сад пойдем и листочки с вами соберем. Вот и ж. Ребята, посмотрите, какие красивые деревья у нас получились. Какой красивый рисунок. До свидания, ребята.